Ребята, всем привет! Меня зовут Вероника, я веду свой новый канал. Это моя доченька Мелисса. Мелисса, помаши всем привет. Привет! Ну что, мы скоро поедем на море вместе с Мелиссой. И я хочу вам показать, что мы ей будем брать. Еще не все вещи, мы еще что-нибудь будем брать, но пока что вот эти. Обязательно мы возьмем вот эти вот трусики. В одних она сейчас, вот эти вот голубенькие, с зайчиком на попке. Такие вот красивенькие. Далее мы обязательно берем полотенце, ее любимое, вот это вот, с собачкой. Такое вот красивое. Очень. Так, дальше мы возьмем ее самое любимое и самое красивое платье, когда будем ходить гулять. Это платье такое бодик, очень удобное и красивое. Дальше мы возьмем вот такой вот бодик. Он такой вот розовенький, с зайчиком. Такой вот. Mommy Carlos Me Little Pumpkin. Такой вот он с рукавами. Вот. Мелиссе подойдет. Еще возьмем и вот этот беленький бодик. Сейчас я вам его покажу. Он такой вот беленький, с листочками. Такой вот красивенький. Угу. Дальше мы возьмем ее любимую футболочку. Такую вот. С девочкой. Не будем много вещей так брать. Памперс обязательно. Ее туфельки вот эти. Под то платье. Носочки. Бантики. Бутылочку. Салфетки. Сосочку. Обязательно свидетельство о рождении. Слюнявчик. Соску. И она с собой возьмет вот такой вот рюкзачок. Наверное. Мелис, будешь брать? Нет. Не будем брать, значит, рюкзачок. Обязательно распылитель. Ну и в принципе, расческу, окей, возьмем еще вот эту вот расческу, еще что-нибудь, может, возьмем. Ну, на этом все. Всем пока.